Федор Семенович, здравствуйте. Добрый день. Недавно якутяне были шокированы новостью о том, что столица региона осталась без дополнительных субсидий на авиабилеты. Ну, в руководстве республики сказали, что занимаются этим вопросом, а вот вы, в свою очередь, что-нибудь предпринимаете? Но я, так же, как все якутяне, был в шоке от этой новости. Так? Буквально за несколько дней до этого Путин Владимир Владимирович издал распоряжение о дополнительных средствах, финансовых ресурсах для того, чтобы датировать авиабилеты полету на Дальний Восток, ну, в том числе, конечно, в Якутию. Но потом вдруг, значит, Якутия не оказалась в числе, которым дали деньги. Значит, я сразу написал депутатский запрос в адрес председателя правительства Мишустина, потом начал разбираться, встречался с заместителем министра транспорта господином Пчалом, ну и там нам объяснили, почему, ну технически объяснили, как это случилось, что Якутия, Чита там не попали. Значит, ну, ситуация смешная, но самое главное, заверили, что сейчас правительство работает, будут дополнительные средства, и мы самым первым должны получить эти субсидии. Федор Семенович, вот еще один наболевший вопрос – это аварийное жилье. Вы инициировали законопроект для того, чтобы вот тем гражданам, у которых другого нет, все-таки выдавали взамен. Что вы можете сказать об этом законопроекте? Вы знаете, сначала хочу сказать общую ситуацию. Значит, Якутия, благодаря очень хорошей, четкой работе нашего правительства Республики Саха-Якутия, да, сейчас получает достаточно большие объемы средств для финансирования переселения жилья из аварийного жилья. Но в то же время, значит, в законодательстве получилась такая коллизия. Да? Если человек купил жилье в аварийном доме, то ему администрация может не выделить жилье, а просто отдать деньги, которые он, на ту сумму, за которую он купил жилье. Значит, но если у человека нет вообще жилья, да, тогда он, получается, выбрасывается на улицу, да, он не может купить, в то же время квартиры не получает. Поэтому я разработал законопроект, посоветовался с председателем комитета нашей Государственной Думы по жилью и жилищно-коммунальному хозяйству, значит, Хованской, и разработал законопроект, согласно которому, если у человека нету жилья, и он купил это жилье в ветхом доме, если он переселяется, значит, этот дом ликвидируется и всем другим дает, то обязаны дать и тем людям, которые не имеют жилья. Значит, этот законопроект сейчас находится на рассмотрении Государственной Думы. Значит, я надеюсь, что правительство Российской Федерации поддержит этот законопроект, и та несправедливость вопиющая, которая может как бы влиять на наших жителей Республики Саха-Якутия и всего Дальнего Востока, я надеюсь, что она будет решена. Вот еще один ваш законопроект, в нем звучит такое понятие, как дальневосточный капитал. Да. Что это такое и все-таки кто его получит? А во всем мире, вот в Норвегии, в Аляске, тем, кто живет в сложнейших условиях, когда рождается человек, ему открывается специальный счет, туда, значит, перечисляются $1000, да. И по образу подобия я предложил сделать для жителей Дальнего Востока, значит, если человек родится на территории Дальневосточного федерального округа, чтобы открылся счет, и туда, значит, были перечислены деньги в размере материнского капитала. Значит, но эти деньги можно использовать только на территории Дальневосточного федерального округа для строительства жилья, для приобретения жилья и для открытия своего дела. Но если вы хотите использовать его для образования или для лечения, то можно и на всей территории Российской Федерации. Это, во-первых, мировой опыт, и это тоже хорошо забытое старое, потому что раньше подъемные давали, раньше и другие, значит, выплаты были для северян. И у нас заработная плата, материальное обеспечение северян 2,5 раза больше было, чем тем, кто живет на материке. Сегодня в точности наоборот. На материке больше зарплата, больше возможностей, у нас меньше. Поэтому у нас каждый год с Дальнего Востока, как бы мы ни старались, люди уезжают. Поэтому я такой механизм предложил, чтобы удержать тех людей, которые здесь умеют жить, адаптировались, чтобы они здесь жили и развивались. Федор Семенович, еще одна тема, которую мы не можем обойти стороной, это, конечно, коронавирус. Вот вы, как первый заместитель председателя Комитета по охране здоровья в Государственной Думе, скажите, все-таки стоит ли нам ожидать вторую волну, очередную волну, точнее, третью. Коронавируса, да, третью уже, вот этой весной? Сегодня опасность такая, что третья волна появится, она есть, она существует по всем параметрам, так? Но защититься только через вакцинацию. Поэтому
еще раз повторяю, это зависит от каждого из нас. Поэтому лучше вакцинироваться. Вот 80% населения или переболеет, или вакцинируется, тогда коронавирус исчезнет. Но если вы считаете, что вы как бы счастливый человек в этой двадцатке, которая и не заболела, и не вакцинировала, то это, может быть, вы туда попадете, да? Но лучше вакцинироваться, тогда появится коллективный иммунитет, 80%, тогда он вообще исчезнет. Заканчивать интервью надо на позитиве, поэтому буквально через несколько дней вся страна, весь мир отметит Международный женский день. Вот в преддверии этого праздника что вы скажете нашим прекрасным дамам? Дорогие женщины, дорогая наша прекрасная половина, я от всей души поздравляю вас с наступающим очень хорошим весенним праздником 8 марта. Хочу пожелать вам прежде всего здоровья, лично вам и всем вашим близким и родным. И постоянно улыбайтесь, будьте счастливы. А я напоминаю, что у нас в студии был депутат Государственной Думы Федот Тумусов.